видишь, Андрей, это чайник, он кипит, а внутри лежит лист Варка шоу. чая по-фудински. Точно, варка чая по-фудински. И он уже не первый раз сейчас будет закипать, потому что нас уже угощали этим чаем. Тут есть термоса, есть чайная доска, здесь чистые стаканчики стоят, а вон лежат чайные блины. Наверное, он продается, этот чай, но мы не спрашивали еще цену.